Стук. Если в дверь к вам постучится зависть, ложь, обида, лень, то лукавой хищной птицей хочет вами завладеть. Дверь не открывайте, в дом не приглашайте. Если в дом к вам постучится милость, правда и любовь, то небесной этой птицы к вам стучится сам Господь. К двери поспешите, гостя пригласите. Аминь.